А это вот камин. А там он на батарейках, что ли, или как? Вот это. От розетки работает. Электрический. От розетки? 25 квадратов греет. Он и для антуража, скажем И так, греет и 25 плюс И греет да, еще да, даже, В да? нем стоит, ну, ветродуй, скажем так, по-русски. Он и с таймером там, и походу. Нет, вот это без таймера, это обычный пультом. Там звук, все дела, все по А таймер для чего нужен? Вот у одного, у среднего бежевого камина, Мгм. который стоит, там есть таймер на отключение, к примеру. А, он сам включается, отключается, Да, да? можно выставить. То есть, короче, пришли, а уже у вас он там тут. Греется. Да. Класс. Ну, это что-то вот на огонь не похож совсем. Вот эти похожи. А это все пластик, да? Нет, А что это такое? все деревяшка. Нет, а вот это вот камни-то вот эти вот. А этот как он называется? Гипс. В общем, он и как и обогреватель идет, да? Да. Ну, это как под угол, что ли. А это как подставка к телевизору выходит. Вот так тут можно. В общем, вот такие вот каминчики. Интересные, да? А вот этот вот средний, который с с таймером, сколько стоит? 40? Вот этот вот, да? Да, Ну, 40. 40 он стоит. Интересно, интересно.